Александр Яшин. Покормите птиц. Читает Смирнова Екатерина 6 лет. Покормите птиц зимой. Пусть со всех концов к вам слетятся, как домой. Стайки на крыльцо, небогатых корма. Горсть зерна нужна. Горсть одна и не страшна будет им зимой. Сколько гибнет их несчастье, видеть тяжело, а ведь в нашем сердце есть и для птиц тепло. Разве можно забывать? Улететь могли, а остались зимовать заодно с людьми. Приучите птиц зимой к своему окну, чтоб без плесени пришлось вам встречать весну.